Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Саша 12. Сегодня хочу вам показать, как правильно разжечь мангал. Для этого понадобятся дубовые и березовые дрова. Вот так вот выглядят дрова. Рубим их при помощи топора. Дрова складываем таким образом. Прежде загружаем бумагу. Загружаем бумагу. Лучше пойдут газеты, ведь газеты хорошо горят. Поджигаем газету. Также можно бересту поджечь. И бросаем в мангал. Теперь ждем, когда разгорится костер. А пока прогорает костер, мы польем морковь прохладной водой. Поливаем вот таким образом. До окончания лета осталось уже меньше 2 недель, 1,5 недели осталось. И поэтому нужно быстро лить морковь. И желательно по всей грядке. Вот так мы льем. Все, морковь полита. Теперь ждем, когда ее сорвут. Березовые дрова, в отличие от дубовых, хорошо прогорели. И со временем подожгут дубовые. Все, наш костер разгорелся. Теперь его нужно перемешать. Теперь помахаем книгой. Махать нужно вот таким образом. Я хочу сказать, почему надо помахать. Это нужно для того, чтобы добавить немного жару. Все, помахали. Давайте посмотрим, что стало с огородом спустя 2 месяца. В середине июня, а может даже ближе к концу июня, снимали обзор огорода. Сейчас уже почти конец августа, и, как мы видим, все изменилось. Зеленый лук собран, свекла собрана, а картошка накопана. И вот, поэтому огород изменился спустя 2 месяца. Ну вот, теперь можно уже измельчить костер. Но так как уже измельчили мы, то уже, значит, костер готов почти. Только одно бревно осталось целое и твердое. Все, вот получается вот такой вот костер для жарки шашлыка. В описании я оставлю все ссылки на все видео, как сделать шашлык. Я уже 3 шашлыка показывал. Это шашлык из курицы, из кеты и из яблок. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. Всем спасибо за внимание.